Всем привет! Скачал такое приложение, точнее 4 приложения на мой телефон на системе Android. Это приложение одной фирмы, которые дают, на мой взгляд, сравнительно неплохие рингтоны для использования. Выбираю приложение, вы видите бизнес рингтон, digital рингтон и внизу чуть, мы потом с вами посмотрим, нажимаем бизнес рингтон. Разработчик Aura, ну понятно, так как приложение является бесплатным, то будет реклама. Реклама высвечивается внизу, реклама высвечивается вовсю. Закрываем и смотрим. Сразу хочу сказать, что я звук уменьшил, так как слишком громко не хочу. И звонок предлагаемых рингтонов будет у вас также тих. Нажимаю кнопку Play. Достаточно симпатично, не находите? Посмотрим следующую. Нет, мы это не будем оценивать сейчас. Digital рингтон. Открывается заставка программы. Вот разработчик Aura. Естественно, все платно. Нет, не сейчас. Рекламу бы убрать, наверное, нужно заплатить. Смотрим, что здесь. Закрываем. Это случайно нажал переход по рекламе. Пошла загрузка. Вот так случайно нажмешь. Нет. Вот эта реклама, конечно, она начинает немножко притомлять, ее такое обилие. Вот ностальгические звонки. Нажимаю. Идет заставка программы. Необходимо немножко подождать, сами понимаете. Все идет в реальном режиме. Смотрим. Старый телефон. Да что ж ты будешь делать? Все реклама. Симпатично, красиво. Нет, не сейчас. Смотрим, где четвертое приложение. Вот, Sound Effect, кажется, оно. Оно, не оно. Оно, если вот эти зеленые. Так, еще что-то появляется. А, вот аплодисменты. И приложение можно себе установить, если нажать на рядышком с кнопкой Play на соседнюю кнопку в качестве звонка на телефон, мелодии, на будильник и так далее и тому подобное. Но почему-то нажимаю крест и появляется ошибка в предыдущем приложении у меня было. Вот это уже разработчик Aura. Может быть, здесь настройки тоже есть какие-то. Ringtone Preference. Смотрим. О, на непонятном языке. Мне это не нравится. Вот какая-то ошибочка идет.